Был еще вопрос тоже. Типа вот почему мотор тут так нагло торчит. Я объясню. Проблема в том, что если мы посмотрим отсюда, то мы увидим, что он немножко так торчит. Немножко так, самую малость. Ну, чуть-чуть совсем. И капот, ну, как бы вам сказать, не закроется. Ну, вот. Поэтому вот он торчит.